Місто жовті води виконком міськради 4 лютого. Тут відбулось засідання ініціативної групи комунального майдану та представників ЖРЕО. Вів засідання заступник міського голови Анатолій Мелюшко. За останні два тижні активісти з'їздили у Кривий Ріг та Олександрію, де впевнились у тому, що в цих містах відбуваються реальні реформи житлово-комунального господарства, які вже дають реальні результати. Від ініціативної групи почав розмову Віктор Ткаченко. У багатьох містах вже не пішли далі. Вони вже реорганізують цю роботу і бачать вигоди, і краще обслуговування. Я переконався в тому, що практично всі члени ініціативної групи мирні люди. Вони хочуть допомогти, вони виражають свою думку і хочуть допомогти, але ж їздить по містах, дізнаватися, де який, яка модель застосована. У ініціативної групи немає такої можливості. Це все є у управління і у ПЖРО. Вони можуть поїхати в Олександрію, вони можуть поїхати до Кворугу, вони можуть поїхати в Кимчук і вибрати якусь модель. Значить, я переконаний в тому, що перше, що треба, щоб представлялося тут, на екрані, в графіках це реформа житлово-комунального господарства в місті. Про необхідність створення ринку комунальних послуг говорив відомий в місті адвокат Володимир Абрамов. Він підтримав ініціативну групу у вимогах реформування ЖКХ. Мені чомусь дивно, що служителі міста, які приймали присягу вірність громаді, не знають закон о направленнях програми реформування комунальної сфери в, в Україні. не знает, куда идет вообще направление кабинета министров, идет туда, рост газосударствления, то есть не будет коммунального или будет частично. То есть идет уклон на конкуренцию и частная собственность. Это вариантов нет здесь. А только теперь у нас возникают проблемы в городе Желтые воды. Проблема, которую все замалчивали, было выгодно некоторым молчать. Сейчас она всплыла. Проблема заключается в том, что если люди выбирают путь который везде во всем мире считается стандартным, а это объединение со собственников дома, он у нас называется УСББ на украинской мове, в разных странах называется по-разному, то в данном случае, если реализовывать требования этого закона, который у нас действует, у людей возникают проблемы. Они не могут получить все документы у юридического лица, который позиционирует себя как балансосодержатель. Хотя на самом деле, я так понимаю, что они по документам не балансосодержатель, а вообще-то они управитель. Если привязываться к закону Украины о жилищно-коммунальных услугах, то они называются все-таки управителем. Потому что балансосодержатель должен отвечать за капитальный текущий ремонт зданий, что не делается, естественно. Я тут посмотрел э, решение сессии за отчет деятельности ПЖРО за первое полугодие 2009 года. Решение сессии принято. Очень интересно. Отремонтировано три квартиры там. Сколько-то квадратных всего лишь метров кровли отремонтировано. То есть цифры меня просто поразили. Они у меня есть, это вот решение сессии, известно. Кстати, было опубликовано на сайте Коммунистической партии, я оттуда взял. В этой связи у людей возникает проблема, которые хотят взять на содержание свой дом. Мы, сусобственники, я тоже сусобственник, мы не можем это сделать. Сейчас происходит так. Я выясняю поломку, бегу в ЖЭК, мне говорят, что купить, я иду покупаю, потому что мне сказали, если ты будешь через снабженцев делать пожиро, то это будет через 2-3 недели. После этого вставят за наши деньги, и якобы потом это учитывается в коммунальных услугах. А мне не надо, чтобы учитывались в моих коммунальных услугах. Я хочу сам платить за то и видеть то, что делается. Так вот, когда мы будем получать, принимать на баланс дом, нам документы не дадут. Поэтому, мне кажется, первое, что надо сделать, это провести вообще-то инвентаризацию для чего? Во-первых, выяснить. В каком состоянии жилой фонд у нас в городе вообще? Потому что мы живем, я так понял, по, по принципу, ну не развалилось, стоит еще. Если вы посмотрите нормы э, срок жи жизни шлакоблоков и жилых домов, то увидите, они вообще-то в городе уже прошли, между прочим. И трубы-то давно уже прошли, канализация-то уже все давно уже закончилась. То есть сейчас работает э, ПЖРО на аварию. так невозможно. То есть ппр никаких нету, только на аварии. Но не в этом вопрос. Вопрос надо выяснить, что вообще делается в городе, неинтересно разве? То есть в каком состоянии этот дом, в каком состоянии этот дом, дальше. А все документы на дом есть? Документы на дом есть, вот сейчас кинься, СББ захочет получить. Мне известно, что вот э, люди захотели создать, и создали СББ, да. По закону они должны получить на баланс. Подтверждением факта передачи имущества на баланс недвижимого является знает акт приема передачи, а не решение сессии народа. Только акт. А в том акте, который утвержденный формы форме соответствующей, есть додатки, где написано. Паспорт на будинок, дальше, акт государственной комиссии, который этот дом принят, потому что придет газ и спросит, а вообще этот дом он соответствует, а вообще он строился как, его кто строит, у вас есть документы? А вы кинетесь потом регистрировать вот у регистратора напротив, а у вас проблема будет, у вас нет правоустанавливающих документов, то есть товарищ, надо двигаться куда-то, потому что если мы не будем, э, и это должна сделать, мне кажется, вот городская власть, так как Гройсман сделал, будучи э, руководителем городской власти в городе Винница, они это сделали порядок передачи, с коммунальной в, в, эту собственность сделали. Они это сделали, утвердили. То есть нам вот туда надо идти. Параллельно, конечно, параллельно надо сделать что-то с пожиром Значит, то, как сейчас есть ПЖРО, я не буду говорить, как я адвокат участвую в делах по защите прав с по затоплениям там и так далее. То это коснулось моей мамы, которые бесконечно 40 лет топили, пока она сказала, давай, Богу, подавай в суд на них. Вот. Це, це просто невиносимо, це навіть не можна представити. Ну, якщо хто не житель міста, то йому не трудно це представити. Поэтому в цій эта, ця організація має бути реформована, однозначно. Від підприємства ЖРЕО виступив директор Олег Кудрявцев. Він назвав свої пропозиції щодо нових тарифів та відповів на виступ адвоката. Так як адвокат виступав перед этим законом України про житлово-комунальні послуги. Там а, Тільки що прозвучало, що... Ми отвечаем за капітальне відміну. Статья Стаття перша визначення терміну. Балансоутримач будинку, споруди, житлового комплексу або комплексу будинків і споруд. Далі балансоутримач, власник або юридична особа, яка за договором з власником утримує на балансі відповідне майно, а також веде бухгалтерську, статистичну та іншу передбачену законодавством звітність. Здійснює розрахунки коштів, необхідних для своєчасного проведення капітального і поточного ремонтів, то отримано, а також забезпечує управління цим майном і несе відповідальність за його експлуатацію згідно з законом. Кроме того, э неоднократно в судах э вставав вопрос по компенсации людям э именно за тепшую І Ставился вопрос, а баланс утренней ночи мы нет? Вот там почему-то мы баланс и ночи. Потому что там с нас можно взыскать деньги. Мы пропонуем в проект Тарифы конкретные изменения. Конкретные. Я и на прошлом совещании просил, что господа дайте нам свои видения хотя бы. Мы так и не получили их. Наше видение, ну, во-первых, у нас э, накладные расходы после того, как мы проработали, с 77% на 71% упали. Скороче, накинулись кисти административного управительского персоналу на 20 человек. Значенный размер премии административно управительского персоналу с 20 на 10 процентов. Зменшила численность слюсарев, сантехники 5 разряда на 45 осиб, сбившие 4 разряда на 37 и 3 разряда на 8 осиб. То есть э, І здесь пошли на уступки. Загальна численність залишається незмінною. Значена кількість електриків на 50% в зв'язку з відшкодуванням заробітної плати 50% електрика з рахунок соответствии з договором. Змінили періодичність прибирання, прибирання прибутових території в два рази на тиждень на один раз. Змінили періодичність прибирання підвалів, технічних поверхів одну разу в місяць на один раз в півріччя. Змінили періодичність прибирання снігу, посипання території. Змінили відсоток поточного ремонта и будинків з с 2 до 1%, процента с 5 до 2%. Средний размер тарифов э, залишився зменшується на 0,63 гривни С 3,75 на 3,12, это без э, лифтов. Это конструктив, который люди почувствуют на своих карманах. Я бы хотел этот конструктив и услышать. И, как я вам уже зачитывал, структуру управления и штатное расписание. Становлю директор. Возьмева пытают. Як працює данная организация? В решении сессии Желтоводского совета от 10 июля 2013 года про результаты работы совместной комиссии по качеству предоставления жилищно-коммунальных услуг было указано следующее. Вам Вам, як председателю голови комісії, головою комісії було зазначено комунальному предприятню впров... дослівно впровадити облікові картки житлових будинків із зазначенням витрачених коштів по видам послуг перелік виконаних робіт по кожному будинку. ви це зробили. В свідці з тим постановленням, по якому ми зараз працюємо в зв'язку з неприйняттям предыдущим 869-го постановлення Кадміна. 560 не предусматривает это. А вот 869, за который мы сейчас боремся, неоднократно говорили, что людям нашим надо понимать, за что они платят. Конкретно. И 800... Я еще раз говорю, пока не будет принято 869 постановления, отдельного учета не может быть. Мы за этими бумажками пытаемся снова уйти от проблем. Мы с вами говорили о том, что вот первое выступление, второе выступление идет после того, что надо реформироваться, надо куда-то уходить. Прикрываемся региональными годами. Вы мне скажите, пожалуйста, откуда у вас работники пятого разряда? Я 10 лет была руководителем водоканала. У меня в машине с четвертой насосной, где все автоматизировано. выше третьего разряда нет. Откуда у вас пятый разряд И вы несете уголовную ответственность за то, что вы там задрали все до смерти. Смотрите проблемы. Я житель, мне надо, чтобы пришел сантехник и сделал работу. А если приходит сантехник и при этом говорит: у меня нет ни крана, ни вентиля, ни простой подмотки, нечем заварить эту трубу, нечем перекрыть, ни один вентиль не держит. Зачем мне такой сантехник, и я должна оплачивать его его ежедневную восьмерку? Она мне не нужна, такая работа. Поэтому мы и говорили: давайте сделаем скелет тех работ которые есть общедомовыми, подвалы, стояки, чердаки, вот это да, все остальные услуги должны быть за дополнительную плату с четко понятный тариф. И если это приходит сантехник ремонтировать мне унитаз, то у него должен быть не пятый разряд, потому что я не прошу тут ЧПУ установить, чтобы не смыло на времени. Понимаете, а просто, чтобы дернули за бачок, оно смыло. Это третий разряд максимум. Скажите мне, пожалуйста, как просто жители желтых вод? Вот, э, целесообразно ли повышать заработную плату в то время, когда даже я ценю, заморозит все пенсии, повышения нету по Украине. А вы вот скажите, пожалуйста, за счет кармана населения в себе повышаете заработную плату. Или может быть вы подождете тоже, как мы пенсионеры, пока нам да, не позволит повысить пенсии. Любой работник, я еще раз говорю, мы не по понятиям живем. Мы по закону живем. Любой работник, то ли здесь он, то ли в Оржиникидзе, то ли в Днепропетровске, если он сантехник какого-то разряда, он должен получать столько-то. Если он дворник, он должен получать столько-то. Так же как э, э, осветянин не может, допустим, в пяти получать одну зарплату, а у нас другую. Это законодательство. В прошлом тарифе у нас была, был расчет от минимальной зарплаты 605. Сейчас у нас в новом тарифе от минимальной зарплаты 1218. Какой еще вопрос? О каком? Я... Значит, процент заработной платы в тарифе 32%. 32% у нас... А? Я сказала полностью, у нас коллеги получают одну заработную плату, все. У вас сейчас долг долг 9 миллионов. Официантам. Не миллионов. Голд перед населением. Да. 15 миллионов. Это по старым тарифам. И плюс еще 3 миллиона должны исполнительный комитет. 3 миллиона. Это где-то 18 миллионов. Если вы вот эти сейчас деньги, как постребованы у вас будет, вы нормально будете жить или нет? За 18 миллионов. В прошлом году задолженность населения, Виктор Александр Александрович интересовался на то самую, сколько за год растет. Как вот в прошлом году больше двух миллионов. В этом году миллион. Из-за кого? Из-за структуры, которая начала выбивать долги. С тех, кто не хочет платить. Есть люди, которые платят, честно платят. А есть, которые не хотят платить. Сейчас у нас получается, ситуация должна разрешиться. То есть мы должны прийти к консенсусу. Да? То есть мы должны услышать друг друга, что мы можем со своей стороны дать, а что вы должны взять. И никаких я не вижу препятствий в том, что вы, люди брали дома и распоряжались ими. Это их э, соль. У нас э, есть моменты правовой коллизии, как бы, мы одной выступили с социализмом, а в капитализм мы ногу никак не можем переставить. Какую позицию занимают наши депутаты, Дивіться далее. Я должен вас проинформировать, что немножко буквально, что вы знаете, что недавно была принята бюджет города, и на этот раз, как никогда, наша комиссия депутатская ЖКХ очень жестко отстаивала те интересы жилищно-коммунального хозяйства города Желтой Воды, которые необходимо было, чтобы в этом году какие-то средства более-менее явные пошли на развитие вот этой нашей структуры. Я вам так 10,5 прочищу 11 миллионов по сравнению с 14,5 миллионов в прошлом году, 11,5 миллионов – это то, что реальные деньги, и плюс там, если получится, еще 10 миллионов будет предвидеться. Но это такие реальные 10,5 миллионов. Что хотелось об, конкретно по нашей службе, вернее, по этому всему рассказать. Значит, я должен вас проинформировать о том, что на комиссии ЖКХ мы неоднократно тоже поднимались ставили перед руководством КЖРО, о том чтобы они э, расширяли свои сферу услуг и в том смысле чтобы они зарабатывали. Мы разговаривали, что э, через неделю мы встретимся. Пожареон нам предоставит свой вариант как э, реформирование, как презентацию. Расскажет, что они хотят сократить, какие сделать определенные шаги. Мы это все выслушаем, рассмотрим. И через неделю инициативная группа точно так же сделает презентацию своего видения, что надо сделать. И потом мы придем к чему-то общему. С того момента... Абсолютно, я вас поддерживаю. Это было еще сделано, там... мы раз... собирались 7 или 8 числа. С того момента, сегодня уже скоро месяц прошел, мы опять собрались. И разговариваем все о том же самом. Давайте конкретно, через 7 дней будет сессия, будет исполком. Никого не интересует через 7 дней. Собираются люди. Так нам объясняют кудрявцы, не так, как он сказал. Мы решили там сократить, там добавить, там убавить, то все. 65 п'ять копійок виграє. Конкретно. зарплата директора, зарплата бухгалтера, скільки теро і вот это вот ми все пройдем. Вивчивши досвід кривого рогу, заступник міського голови Анатолій Малюшко бачить єдиний шлях руху вперед: це створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, не чекаючи капітальних ремонтів. Ви слухаєте, що я вам говорю? Якщо ви будете чекати капітальний ремонт при нашому бюджеті. То вам привозили 300 ждать. Ваш думка ситниця за це не було сред для того, щоб виповнити капітальні ремонт 456 після шісті домові сімі. Ніту от на цих зборах вперше випадково побувала присутня одна жіночка з народу. Ось її думка. Сьогодні я посиділа на собранні. Я обратно чутіла цю атмосферу, атмосферу двох берегів. По одну сторону, значить, власть, по другої сторону народ такої впечатлення ви нас не слышите. Отже, шлях до ОСББ не швидкий і не легкий. Це повна відмова від послу Жрео. А як жити сьогодні? Ініціативна група чекає від влади плану реформування цього підприємства. Жрео, в свою чергу, чекає від мітингу згоди зі своїми пропозиціями. Пошук компромісу триває.